Декілька років тому, розчистивши від дерев невеличкий майданчик біля військово-історичного комплексу Скеля, в Коростині започаткували музей військової техніки під відкритим небом. І невдовзі там з'явився танк, БТР, зенітка та гармати. Техніку можна не лише оглянути, а й дізнатися більше про історію створення. От і нещодавно музей поповнився новими експонатами. Ми привезли М-30». 122 миллиметровую выпуска 1943 года и зенитную пушку автоматическую С-60 выпуска 1962 года. Во-первых, в чем заключается уникальность их, то в принципе в малых городах, в таких музеях практически таких э, экземпляров нету. Ту технику, которую вы видите на площадке, это часть техники, которая когда-то стояла в знаменитом Сумском артиллерийском училище. После расформирования данного военного училища вся техника была, весь музей был сдан на склады военные, это в Чудовском районе, в Околончуках. И вот практически мы процентов 40 данной техники, вот пушек, мы уже привезли, поставили на сегодняшний день. Поэтому мы старались быстрее забрать то, что осталось еще не реализовано, потому что с вся бронетехника выпуска 40-х годов, то есть времен Великой Отечественной войны, времен раннего развития Советского Союза, вот, вся она режется просто на металлолом, сдается. Поэтому все те экземпляры, которые мы поставили, Сейчас на нашей площадке это лет через 10-15 это будут уже уникальные экземпляры, которые практически будут только в военных музеях и в музеях такого плана, как наш военно-исторический музей. Від часу відкриття і до сьогодні військово-історичний комплекс Скеля та музей військової техніки оглянула велика кількість людей. Це коростенці і гості міста, дорослі і діти. Причому кількість екскурсантів з кожним днем росте. Враховуючи цей факт, ведеться постійна робота по оновленню експонатів. Вже отримали ми наряди на отримання оптики. То есть это дальномеров выпуска 40-х, э, с 50-х годов, которые еще участвовали те выпуски, э, экземпляры в годы Великой Отечественной войны. Это если кто смотрит военные фильмы, то из окопов там видят такие стереотрубы торчат, вот для того, чтобы командный состав смотрел за полем боя, то вот такие шесть экземпляров мы будем получать. Также мы работаем уже, идет процесс полный. На сегодняшний день уже по стрелковому вооружению немецкому то есть мы будем получать пулемет МГ-34, карабин Маузер, два пистолета Вальтер и противотанковое ружье Дегтярева. Тут тоже по документальным фильмам смотрит, то когда вот по танкам немецким стреляется ружье такого с длинным стволом. Ну, такой экземпляр тоже интересный будет у нас. Это уже, в принципе, процентов на 40% уже выполнено. То есть письмо и согласование с министерств, практически со всех есть, за исключением Министерства финансов. То есть получаем согласование и начинаем дальше работать. Я думаю, гню освобождения города Коростоне в декабре месяце мы эти экземпляры уже привезем. Отже, нові експонати можна буде побачити у військово-історичному комплексі Скеля ближче до кінця року. А поки що ті, хто займається поповненням музею військової техніки та озброєння, бідкаються, що юні коростенці без поваги відносяться до проробленої роботи. Окремі елементи військової техніки, яку тільки поставили, вже зламали та побили. Крім того, на техніці з'явились написи, що не додає привабливості. Військовий музей це щедрий дар сучасникам та нащадкам, впевнені фахівці. Тож бережемо історію та все, що з нею пов'язане.